Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. Сегодня расскажу вам о том, как сделать на пластиковом окне красивый пластиковый откос. Окно у нас установлено уже неделю назад. Пенка монтажная хорошо застыла. Теперь необходимо сделать красивый откос. Как же мы это сделаем? У нас есть все необходимые материалы. Это пластик, шириной 25 сантиметров, толщиной 0,7, П-образные пластиковые уголки и F-образные уголки. Также понадобятся обычные маленькие саморезы типа бложки и также материалы. Это монтажная пенка. На окно средних размеров понадобится маленькая пенка, профессиональная или любительская, в зависимости от ваших предпочтений. Понадобится рулетка, угольник, острый нож, карандаш, понадобятся ножницы по металлу и строительный уровень. Без него нам никуда. Когда все эти материалы у нас есть, можно приступать к работе. Все готово, начнем. Сейчас откос имеет такой неприглядный вид. Монтажные пластины накручены на откос. Монтажная пенка застыла и повылазила. И еще наклеена защитная пленка на подоконнике и на профиле. Начнем работу. Для начала берем нож острый и начинаем обрезать пенку, которая будет в дальнейшем нам мешать при прикручивании П-образного пластикового профиля по периметру. И после этого необходимо снять защитную пленку по периметру окна. Пленку проще снимать и обрезать пенку при открытом окне. Для всех случаев защитную пленку необходимо снимать как можно быстрее, чтобы она в дальнейшем не растрескалась от солнца и не потеряла свою жесткость, потому что потом мы ее просто не снимем, придется отмывать растворителями. При срезании пенки стараемся прорезать ее не полностью, чтобы не было потом свечей, каких-то щелей на улицу. Поэтому режем аккуратно и не глубоко. Пленка еще имеет хорошую эластичность и хорошо снимает. Теперь берем рулетку и замеряем верхнюю часть окна от края до края профилей. В нашем случае здесь 135 сантиметров. Теперь берем П-образный пластиковый профиль и отрезаем 135 сантиметров. И с помощью ножниц по металлу отрезаем сначала переднюю часть, перегибаем и спинку обрезаем профиля. Вот профиль отрезан. Теперь берем бложки, шуруповерт и прикручиваем этот пластиковый профиль к верхней части профиля окна. Прикручивать необходимо строго по линии профиля, закрепляя профиль примерно через 10 сантиметров. Стараясь сильно не перетянуть, чтобы не сорвать
резьбу на пластмассе. Теперь замеряем расстояние от верхнего профиля до подоконника и вычитаем примерно 5 мм для свободного подсоединения нижнего П-образного профиля. У нас 145, значит обрезаем 140 сантиметров и делаем то же самое. Если окно запыленное, то необходимо взять тряпочку и протереть профиль в местах соприкосновения профиля УД с металлопрофилем окна, потому что грязь, которая может там остаться, и пыль, потом тяжело будет оттуда вымыть. Поэтому не забывайте о чистоте. Теперь необходимо замерить расстояние от окна до края стены. В нашем случае здесь 19 сантиметров, и взяв П-образный профиль, отрезать это расстояние. Теперь прикладываем и смотрим, как у нас получилось. Здесь для того, чтобы была стыковка с окном плотная, необходимо заднюю часть обрезать в таком виде, чтобы видимая часть профиля упиралась в профиль окна. Лишнее можно обрезать по месту. Вот получилась такая картина. Теперь необходимо взять шуруповерт, ложки и прикрутить профиль П-образный к подоконнику. Прикручиваем в двух точках. Этого будет достаточно для надежного крепления откоса. То же самое делаем с другой стороны. Вот получился будущий каркас пластикового откоса. Теперь возьмем пластиковую панель и начнем раскройку верхней части откоса. Для этого нам понадобится угольник, рулетка, карандаш и электролобзик. Им намного легче делать точные выкройки. Замеряем длину части, которая будет примыкать к П-образному профилю, 135 сантиметров. И замеряем часть откоса возле стены, здесь 141 сантиметр. Также необходимо замерить ширину откоса от окна до стены. С одной стороны откоса и с другой. У нас здесь с одной стороны 16 сантиметров, с другой 17. Значит, стена неровная и придется делать подрез косой. Теперь переносим эти размеры на пластик и начинаем выкройку. С помощью угольника, прикладываемого к П-образному профилю, отмечаем на наружной стороне откоса уровень рассвета, для того, чтобы потом эти данные перенести на пластик. В
потому что он может в расстоянии между левой и правой стороной окна и откоса будет разным. Стараемся, чтобы это было четко по выкроенным размерам. Переносим размеры на пластик. У нас 141 расстояние на наружной стороне откоса. И с помощью угольника делаем разметку под прямым углом. Теперь необходимо провести разметку внутренней части откоса и сделать соответствующую разметку ширины откоса. По разметке отпиливаем пластик. Лобзики должна быть с мелким зубом, для того, чтобы не рвать кромку нежного пластика. То же самое отпиливаем. И по длине. Вот необходимый кусок отрезан. Рез можно проводить, конечно, при отсутствии электролобзика с помощью ножа острого или пилки по металлу, если у вас такая есть. Теперь необходимо померить, как она будет на откосе, наша панель, и после этого приступить к монтажу. Прикладываем панель к стене и смотрим. В нашем случае здесь немножечко мы не угадали захода на стену, берем острый нож и подрезаем уже по месту лишний пластик, который мешает плотному прилеганию к стене по линии стены. Начинаем, может быть, немножечко закруглением, поэтому сразу тяжело угадать это расстояние. Приложив, уже намного легче. Срезаем лишнюю часть пластика. Лучше больше, чем меньше. Может быть, стена с пузом, поэтому будет тяжелее это угадать сразу по месту. Все. Вот наша верхняя часть уже готова. Теперь можно закрепить верхнюю панель к стене. Для этого берем опрыскиватель. Смачиваем поверхность откоса. По всей верхней части. Берем монтажную пенку, хорошо встряхиваем и проводим запенивание части откоса за Т-образным пластиковым профилем. То же самое делаем по пластику, полосы. Небольшой толщины, потому что лишнее может в дальнейшем оторвать наш пластиковый профиль. Теперь берем малярный скотч бумажный и, прижав пластиковый профиль к откосу, приклеиваем малярным скотчем. При этом необходимо с помощью уровня выставить строгую горизонталь верхней части откоса.
Можно почаще немножечко, небольшими кусочками прихватить, чтобы он от пенки не оторвался и не выгнулся. Малярный скотч очень легко отходит от обоев, которые уже у вас наклеены, если они есть, и хорошо приклеивается даже к голой бетонной стене. Поэтому очень рекомендую. Верхняя часть закрепленная. Теперь она потихонечку фиксируется, пена застывает, расширяется, а мы займемся боковыми частями откоса. Теперь необходимо аналогично верхней части откоса сделать выкройку боковой. Для этого замеряем высоту от подоконника до верхней части откоса. У нас 145 мм. И затем при обрезке профиля также необходимо будет пластикового уменьшить эти 5 мм в сторону минимума, потому что нужно будет, чтобы свободно он ходил на своем месте при установке верхнего пластикового профиля П-образного. Возле окна мы померили высоту. Теперь меряем высоту возле наружной части откоса. У нас 143 сантиметра. И также необходимо померить ширину откоса вверху и внизу. Внизу 18, вверху 17. Значит, стена у нас немножечко завалена туда. Ну, откос и скос будем делать дальше. Переносим эти размеры на пластиковый профиль и начинаем его раскройку. Вот выкройка боковой части готова. Померяем ее к откосу. По размеру подходит хорошо, но здесь также немного мешает наружная часть пластика. Поэтому берем нож и подрезаем аккуратненько. Эта часть будет спрятана под F-образным профилем, поэтому может быть срезано немножко неровно, это не важно. Главное, чтобы не больше, чем необходимо. Брать желательно немного с запасом, потому что стены у нас неровные и могут быть выпуклости как в одну, так и в другую сторону. А запас всегда можно обрезать. Можно теперь его крепить тоже с помощью монтажной пенки. Теперь необходимо в верхней части бокового откоса установить П-образный профиль. Для этого делаем вверху зарез вот такой задней части, чтобы он плотно прилегал к стене. И делаем разметку его длины. Обрезаем. И после этого заводим торец бокового профиля. Вот в таком плане он плотно заходит на свое место. И теперь он закрывает некрасивый срез верхний и очень придает эстетичный вид. Теперь возьмем монтажную пену, поляризатор и будем делать то же самое, что делали с верхним пластиковым откосом. Опрыскиваем поверхность откоса. Сбалтываем пенку и начинаем задувать сверху.
находится возле окна. Ниже. Эта линия должна быть строго прямой, он должен быть без загибов, всевозможных выгибов, потому что когда мы будем ставить F-образный профиль, то на боковой его стенке, которая будет прилегать к стене, могут быть волны, которые потом мы не сможем убрать. Это очень внимательный момент. Сразу наклеиваем на пластик, а затем уже выставив необходимый уровень до стены, к стене. Вот таким образом. То же самое делаем почаще крепление, чтобы пена монтажная не выгнала пластик, и он не испортил свою геометрию. Не экономьте скотч. Вот боковой откос зафиксирован. Теперь приступим к левому откосу, такому же самому, но эта пенка будет застывать. И по мере застывания приступим к окончательной отделке этого наружного откоса, чтобы здесь не было видно этой щели. Ну вот, пластиковый откос зафиксирован. Теперь осталось дождаться, пока застынет пенка монтажная, и после этого начнем устанавливать F-образный декоративный уголок, чтобы было все красиво. Пенка застыла. Снимаем малярный скотч. Аккуратно, чтобы не повредить обои. И приступим к закрытию этой некрасивой дырочки F-образным профилем. Для этого также замеряем высоту от края до края и обрезаем запасом на ширину выходящего F-образного профиля. Прикладываем F-образный профиль к пластиковому откосу и здесь делаем разметку по месту, где будет он заканчиваться. Теперь это дело подрезаем с помощью ножниц по металлу и продолжим работу. Теперь с помощью суперклея приклеиваем F-образный профиль к пластиковому откосу. Тоненькой полосочкой наносим клей на торец пластикового откоса. И после этого вставляем его на свое место. Время высыхания у него несколько секунд, поэтому нет ничего страшного. Не надо фиксировать никакими скотчами. Подержали несколько секунд, секунд 30 даже, чтобы он обратно не выскочил. И после этого можно приступать к поклейке следующего откоса F-образного профиля на откос. Вот он уже держится. Никуда не денется, и под него можно будет заводить обои, если у вас еще обоев нет. Теперь необходимо оформить углы наружного F-образного профиля, поэтому отмечаем края и делаем надрез под углом 45 градусов. Делаем разметку, подрезаем лишнюю часть по длине F-образного бокового профиля и подрезаем угол 45 градусов ножницами по металлу теми же.
Можно обычными ножницами, если у вас таких нет. Вот такой угол. То же самое делаем с другой стороны. Размечаем и подрезаем. Вот такой получился верхний откос. Теперь ставим его на место. Теперь осталось взять санитарный силикон, белый, непрозрачный, и замазать все щели и неровности, которые мы допустили. Оно, конечно, не очень желательно, но для внешнего вида будет незаметно и красиво. Будем замазывать тоненькие щелочки. Он будет выглядеть как монолитный. Особенно это касается углов. С помощью чистого пальца разравниваем, втираем щель и тряпочкой вытираем излишки с пластика, чтобы он не пожелтел. Желательно мазать поменьше, чтобы не было потом желтых пятен, потому что некоторый силикон способен желтеть со временем. Только в экстренных случаях, уже там, где большие щели, я подмазываю этим силиконом. Ну вот у нас такой откос получился. Довольно симпатичный и несравнимый с тем откосом, который был до этого. Днем он будет хорошо отражать свет и радовать глаз. Ну вот, наш откос закончен. Он будет долго нам служить верой и правдой. Пластик легче моется, чем гипсокартон. Его проще чем-то подрезать, менять. И вообще он очень меньше мусора он наносит для нашего ремонта. Потому что все гипсокартонные и шпаклевочные работы очень грязные. Вы были на канале Дело мастера боится. Смотрели видео о том, как можно сделать своими руками пластиковый откос для пластикового окна в обычной комнате, многоэтажного здания, на кухне. Здесь нет ничего сложного и под силу каждому мастеру. Ставьте лайки, пишите свои замечания и комментарии, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока!